Привет, у нас акция на вот такую маску от компании Stark Black Mask. Светофильтр ASV 3 семерки. Сейчас эта маска по акции будет стоить 590 рублей. Это самая низкая цена на маску хамелеон в городе. Внутри регулировка и время задержки, чувствительность, меняется аккумулятор. Сбоку идет по динам затемнение. Отключения на шлифовку нет. Вот такая вот маска по акции 590 рублей.